Ну а далее про те, що замку цікавить нас усіх, що ж це, звичайно, прогноз погоды. Доброе утро! С 23 мая в Украину начнет перемещаться циклон, который принесет с собой грозовые дожди, шквал и даже град. Кому из нас придет непогода сегодня, сейчас выясним. Четверг на востоке ясно. Температура утром до 23, днем до плюс 29 градусов. Куда цветочки несете? Поздравляю однокурсницу. На заходе дождь. Температура в до плюс 13. В день потеплее до, до 21 градуса. У Карпатах теж дождь. 18 градусов тепла. На севере солнечно. Температура утром до 18. Днем потеплее до 26 градусов выше нуля. В южных областях утром ожидается солнце. Отлично. Прогноз то, что надо. Вечером ожидается луна. Местами пасмурно. Днем в Одесской и Херсонской областях дождики. Дождики. Небольшие дожди. Берите небольшие зонтички для маленьких дождиков. В начале дня до 20. До 20. После до плюс 28 градусов. В Крыму местами ясно, местами пасмурно. Температура до 26 градусов тепла. В центральных областях утром преимущественно ясно. Днем ожидается дождь. Температура в начале дня до 17 градусов тепла, а днем до плюс 28. В Киеве облачно, ожидается небольшой дождь. Температура утром плюс 20, днем потеплее до 24 градусов. Вот такой обещает быть погода в четверг 23 мая. Спасибо за внимание.